друзьями, с людьми, близкими по духу, с теми, с кем важно общаться, с кем важно поддерживать связь. И формат именно онлайн душевной встречи у камина был создан благодаря нашему новому кейсу, который проходит планета Земля под названием COVID-19. Это, наверное, один из челленджей, да, и один из таких позитивных моментов, которые для меня лично, возможно, для тебя, Аленочка, тоже открыл этот кейс. Буквально пару слов расскажу, да, что душевные встречи, они созданы для того, чтобы мы, как площадка, как пространство, которое позволит нам общаться, меняться какими-то мыслями, да, отвечать на определенные вопросы. Я вижу в нем такую психологическую часть, как поддержку, да, как обмен теплом, энергией, любовью и психологической поддержкой с одной стороны, и с другой стороны я вижу в наших встречах обязательно поддержку с помощью творчества, искусства, музыки, голоса, поэзии. И, собственно, сегодня у нас второй эфир. Первый эфир у нас был больше поэтические струны. У нас в гостях была Наталья Ильченко, поэтесса, и бандуристка Ольга Расколодько. Сегодня Леонила, и я думаю, что мы можем расширять и продолжать эти встречи. И я с радостью приглашаю тех людей, которые бы хотели бы разделить с нами это пространство и делиться какими-то важными для себя, возможно, темами, а для кого-то делиться тем, что мы умеем делать красиво, хорошо, профессионально. Как ты, что ты думаешь об этом, Леон? Как тебе такой формат? Замечательно. Знаешь, мне кажется, что все очень скучают без твоих встреч там в реальном времени, без камина, без шашлычков. Я уверена, что все хотят, все помнят, и я надеюсь, что это скоро произойдет в реальности. Ну, и, конечно, очень хочется вспомнить и передать это состояние, наверное, через слова, через... Ну, что мы сейчас можем? Как присоединиться друг к другу? Прикоснуться При- голосом. Прикоснуться голосом, прикоснуться Прикоснуться душой, голосом, прикоснуться, взглядом, да, глазами. да, Это так важно. творчеством, да, Творчество, музыкой. да. Одиноких много как бы людей, и хочется теплоты, Да, объятий. Ну, наверное, мы объятий. будем это больше Душевных ценить. объятий, Да. наверное, да. Да, наверное, мы будем это больше ценить, когда все это закончится, и перейдем на другой уровень осознания этих ценностей, Ну, ты знаешь, я вот дружбы. сегодня Мгм. даже буквально думала, что человек на самом деле может пережить все, да, любые испытания, но вот это душевное тепло, душевные объятия и физические в том числе для него очень важны. Я часто пишу об этом, да, что это нам э, помогает выжить в самых сложных, да, как бы ситуациях. И Да, пока мы не да. можем дать друг другу физические объятия, то вот эти душевные наши объятия, они, конечно, очень тоже важны, они нам помогут пройти эти испытания, челленджи, различные возможности открыть для себя. Поэтому я Да. хочу, чтобы мы продолжали это все, развивали. Ну и для меня, конечно, честно, как и для тебя, наверное, это тоже один из челленджей, это именно этот онлайн-формат, какие кнопки нажимать, что делать. О, Боже, да, это сколько нервов, но, в принципе, мне кажется, что мы все друг друга поймем, мы осваиваем Да, новые площадки, осваиваем новые ощущения, да. какие-то... То есть для меня это первый эфир, и я не понимаю, какой звук, как картинка у меня не движется, но это уже не столь важно, Да. потому Ну, что мы все равно слушай, мы просто это делаем, и мы молодцы, мы просто реально молодцы, что мы не сидим и не боимся, мы идем вперед, и мы хотим выйти на новый уровень какого-то другого мира, а там, наверное, другие скорости, другой уровень, другие навыки, и мы их осваиваем, мы молодцы, я да. просто рада.
И ты, Класс. Анечка, что ты инициировала этот процесс. Мгм. Вот, потому что что-то Послушай, я насиделась но вот такая вся. интересно даже, могли ли мы еще там месяц назад вообще представить себе, да, Да, что можно будет пить кофе, допустим, утром, да, с друзьями из другой страны? да. Или вечером ужинать с родителями по скайпу. Это вообще нереально. Сказал бы мне кто-то еще месяц назад, я сказала, ну, ребят, Ну, вообще, о могу чем вы, подумать. да? Или могли мы представить, вот, что мы сейчас, вот, допустим, мы смотрим там, с семьей часто юмористические передачи, что сейчас там Comedy Club мы будем смотреть в живом формате. Или концерты наших известных там артистов тоже будем смотреть в прямом эфире. Но это Мне же было Олечка нереально еще присоединилась. месяц назад. А, Слушай, например, Анатолий, Олечка да, присоединилась. Олечка, привет, да, дорогая. Привет, да. солнышко. Рада. Это наша чудесная Олечка Дорощук. Ты же знаешь, Ой, молодая, замечательно. острая Олечка, девочка. приветствую, да. Привет, Вот. давайте. Или, допустим, Рада могли видеть. ли мы представить, что мы будем смотреть сейчас там все там выставки мира, да, у нас будет доступ к самым дорогим галереям искусства, да, и можно будет зайти в любой момент, или посмотреть в онлайн-формате цирк Дюсселей. Ну, это тоже было нереально. Еще месяц назад я не могла даже представить, что я вот такой вот мы придумаем и будем сидеть у камина, Мгм. общаться. Вот, Да. поэтому, как бы там ни было, я вижу в этом определенные возможности, определенные вызовы для себя, ну и прекрасная О, возможность определенные вызовы для обмениваться. себя. Да, Ключевой момент. Это Леоночка, точно. давай я Мгм. теперь, пока, видишь, еще не так много у нас присоединившихся, но я не думаю, Ну, это у что нас как бы премьерный этот самый, так рада, что да, все да, свои, мы в любом Леночка случае своя. потом этот прямой эфир запишем, Да. разделим, если захотим, Ну, выложим посмотрим, в что получится. свободный Я ж тебя не доступ. вижу опять-таки. Я себя не Да. вижу, я не знаю, что я буду слышать. Ну, давай Мгм. попробуем спеть, тогда я спою Давай наш я любимый тогда прекрасный мир. передаю тебе слово, моя дорогая. Еще раз Да. хочу представить Леону, да, Леонила Меркова. Рос, Это Ленина. или ее творческий псевдоним Леонила Роуз. Она Да. певица, актриса, музыкант, режиссер. В общем, человек настолько многогранный для меня, что просто иногда я удивляюсь, как в этом прекрасном человеке совмещаются эти такие разные грани. Вот. Спасибо за эти слова. Кроме этого, она руководитель оркестр, струнного оркестра, да, правильно я Ну, говорю? ответа Да, на Каприз пианино. Классик. Вот, ну и много музыкальных заслуг в ее списке есть, а также еще, да, я хочу сказать, она постоянная участница и активная участница душевных игр, которые Да, да. происходят в пространстве, в арт-пространстве здесь у нас. Ну и кроме всего прочего, участница 10-го юбилейного X-фактора. Все, Леночка, дорогая, передаю тебе слово. Давай пробовать, давай радовать наших слушателей, зрителей твоим чудесным голосом. Да, я выбрала песню для начала What a Wonderful World. Как прекрасен этот мир. Не знаю, что более четко и ярче может описать данную ситуацию, когда мы этот мир видим просто из окна. У кого есть возможность, конечно, может выйти на улицу немножко. Но как прекрасен этот мир на все века. И я дарю для наших слушателей и для себя эту чудесную песню. Сейчас, минуточку, буду настраивать звук. I see countries of green, red roses too. I see the blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
I see skies of blue and close your eyes. Look like yesterday, the dark secret night, and I think to myself, what a wonderful the colors of the rain, so pretty in the sky. I lost all the faces of people getting by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really sing, I love you. I see bright eyes and boys and girls, well, much more when I'm in the room, I look into myself, what I think to myself, what a wonderful Мне здесь дома аплодисменты звучат. Я хлопаю. Ну как же без аплодисментов? Спасибо, Что там со здорово. звуком? Ты знаешь, ну Слышно я звук? слышу хорошо, ребят. Вот кто слушает нас, напишите, слышно, не слышно. Ну вот сердечки я вижу пошли, поэтому надеюсь, что да, надеюсь, что слышно. Если вдруг что-то было не так, напишите в комментариях, пожалуйста. У меня по звуку, больше и меньше. Ну, еще тогда одну песенку, и ты продолжишь Да, красиво. да. C'est une chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, et je t'aimais, et nous vivions tous ensemble, toi qui m'aimais, et je t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement sans faire de bruit. Et la mer qui s'est passée, les sables, les parents, les souvenirs. C'est une chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, et je t'aimais. Et nous qui fais ensemble, toi qui m'aimais, toi qui t'aimais. Mais la vie se bat. C'est que ça me doucement sans faire d'abri. Et la mer se ressent les sables, les paroles des souvenirs. Mais la vie sépare
Здорово. Спасибо, Леон. Ну, реально здорово. За внимание, Послушай. спасибо. Ну да, это ж как бы